Здравствуйте. Здоров. Здоров. Откуда сам? Откуда будешь? С Донецка. Белгород, соседи. Ну да. Ну практически. практически. Ну почти, да. Почти. Как у вас там? Я так думаю, что у нас сейчас. Да тихо. У нас сейчас даже погромче, чем у вас. Не знаю, как у вас, но у нас сейчас тихо. Ну, хорошо, хорошо. Сам служил? Понятно. Да, служил. Когда, с какого по какой? Срочка, в смысле? Нет, я имею в виду вот сейчас. сейчас. Вроде, а, так в этом году только. Борьбы за независимость Устал. Донецкой и Луганской республик. С того года ушел сам ушел или мобилизовали? В смысле ушел со службы до этого полтора года ком... был ком... на СВО. Комиссовали или что? Да. Ранение? Да, ноги нет. Ну как? Не понял. Мина или или что-то прилетело? Мина. Лепесток небось тоже, да? Нет. Не лепесток. А я на лепесток наступил. И как? Да как как? В военкомате сижу. В Белохороне теперь. Нормально. А Лучше, нет. чем там бегать. Честно говоря. Ну да. Однозначно. А сами как оказались на СО? По 20... а, контракту или нет? в 22-м году по мобилизации частичной вернули меня. А. Я уже на пенсии был. Ну, я дурак. Я дурак, сам пошел. Ну да, да. Не пошел бы, все равно бы мобилизовали. А также контракт хотя бы подписал. Тебе хоть выплатили все? Да нифига. Нифига бы не мобилизовали. А это сколько лет? Я просто работал в водоканале. А, ты коммунальный. Да. То есть я сам пошел. А что тебя сподвигло? погиб да нет у меня знакомого ну хороший друг его мобилизовали как бы ну, он там уже полгода наверное отбыл он говорит типа нефиг там делать все дела ну не знаю а ты пошел я пошел если бы да. я мог не пойти я бы не пошел честно ну мне совершенно непонятно вот, ну... Да, да, говори, извини, я угу. тебя. Я бы не пошел, вот сейчас я бы не пошел. Я просто как бы думал, что как бы у нас в армии как бы все плохо, но я пошел. Но я не знал, что настолько на все плохо у нас там. Ну ты пошел помогать, я как имею бы, в плане. Из, от, так сказать, как это у вас там говорится сейчас, сейчас я от, от, от щирого сердца. Ну, типа того, да. Я правильно сказал? Я просто не думал, что, на, на, что до такой степени все плохо. Ну, это жарное, что же дохотел. Ну, блин. Ты надеялся, что у нас тут э, уже 21 век. Все как положено? Угу. Да. телевизором не а, смотрелся. К сожалению, мы с пиками на танке, блин. Да-да. Да-да. Что есть, то есть. А вот а сам-то ты в Донецке давно живешь? Четыре года. А до этого где жил? В Красноярске. Ну, то есть ты, ты наш, не трофейный? Ну, да. Я понял. Просто я общался тут недавно с трофейным из Крыма. Как же ж он меня поливал, mm -hmm. ну, как бы тебе сказать, нехорошими словами. Ну, понятно, Я уже психанул говорю, с вашими, с вами вообще очень трудно разговаривать. Вас не поймешь. Вы сегодня э, вроде как за нас, а завтра э, будете кричать, что вы всегда были за Украину. Вот как с вами разговаривать У нас иначе как трофейными их не называют. О, ну, ты же наверняка сталкиваешься там с этим. Да, конечно. Да тут. По ну жду на ямію в виду. Ані уже. ах ти ж йо пересате! Ах, ти ж втік чи роз'єднали роз Красноярський паскудник. Оце, друзі, мої ще раз кажу: це воєнний злочин. Це заміщення населення окупованих територій. Вони заселяють наші землі отакими е... негідниками. З Красноярську, з Сибіру, з Бурятії і везуть, везуть, везуть. Це воєнний злочин, який не має строку давності. На жаль, не успів з ним не встиг з ним познайомитись, хотів вже питати, як звуть, нібито подружитись, а він щось. Щось він втік. Налякав я його чим, чимось. На жаль, на жаль. Ех ти ж. Але тим не менше, друзі, тим не менше, як би там не було, нам своє робити і, друзі, допомагайте війську. Допомагайте війську. Якщо щось залишиться, то можете і на канал кинути. Але головне, допомагайте за своїми можливостями війську. Я розумію, що складно. Але там пекло. Складно це тут, а там пекло. Тому треба допомагати. Треба. Ну, і за своїм бажанням каналу можна допомогти.